Что я понял за 15 лет работы в недвижимости? За это время понял одну штуку. Люди редко ошибаются в желании, они ошибаются в деталях. Смотрят красивую картинку, верят, поторопились с договором, подписали, не проверили документы, попали на доплаты. И самое обидное, никто заранее не предупреждает, потому что так на рынке принято. Если коротко, локация важнее, чем плитка и люстры. Второй, документы важнее, чем вид на море. Третий, и умнее платить частями, чем отдавать все сразу и сидеть без подушки. Хочешь? Напиши плюс. Скину, что реально смотреть первым делом.